Русский, пожалуйста, прочитайте оригинальный текст английского языка в описании или стенограмме видео. Мы находимся в этом месте, где Индия потерял свою свободу в 1799 году. Нам пришлось подождать до 15 августа 1947 года, чтобы выбросить цепи рабства и еще раз освободить себя. Добро пожаловать во второе видео в этом канале влог, а также на султане Типпу и султане Хайдер Али из Майсур Салтанат в 18 веке в Южной Индии. Они вместе боролись с британскими захватчиками и самыми коварными колониальными способностями в истории мира, из-за чего они смогли подать большую часть мира. В Индии не было никаких других султанов или королей, которые на протяжении десятилетий демонстрировали великие войны в сфере мужества и заработной платы, чтобы столкнуться с британскими колонизаторами из Индии, когда соседние королевства не были готовы сражаться с британцами, даже если Типпу Султан был готов координировать с ними и оказать поддержку в борьбе против англичан. Их жертвы уникальны и не имеют себе равных любой власти в Индии, которая противостояла британцам.